А там у нас... Разрешите. Проходите сюда. Проходите, чтобы вся группа, и особенно деткам, были Поднимайтесь, поднимайтесь. поднимайтесь. день, дамы и господа! Добро пожаловать в Венецию! Мы находимся с вами в мастерской по производству венецианского стекла. Меня зовут Юля, это наш мастер Марио. Он продемонстрирует свою работу, я ее прокомментирую. Так, производство стекла в Венеции началось в 9 веке. Однако, из-за многочисленных пожаров в 13-м было перенесено на остров Мурана. Все секреты этого мастерства передаются по наследству, исключительно по мужской линии, и школы, где этому можно было бы научиться, не существует. На сегодняшний день в Венеции остались действующих только три мастерских. Мы находимся в одной из них. Итак, с вечера мастер помещает в эту печь материал. Материалом является сода, песок и поташ. На утро это жидкая масса ярко-оранжевого цвета из-за очень высокой температуры. 1000-1200 градусов. Печь работает круглосуточно. На ваших глазах мастер использует метод вытяжка лепка. Таким образом получается скульптура. На всю работу мастера дается только 2-3 минуты, поскольку стекло остывает теряет свою эластичность и приобретает прозрачный цвет. Если вдруг у мастера что-то не получилось за этот короткий промежуток времени, все остатки не выбрасываются, а складываются в контейнер и потом переплавляются. Давайте полюбуемся на эту уникальную работу. Наш мастер большой профессионал, здесь он работает уже 35 лет. Узнали, кто у нас получился? Да? Изящная, изящная, роскошная лошадка, да? Вот за такой, за две минуты, буквально, да? Просто искусство. Женщины к этой работе не допускаются, только мужчины. Ну что, браво наш мастер! Мастер демонстрирует, насколько высока температура. Около 700 градусов температура изделия. Грация Марио. При желании мастера можно отблагодарить. А в дальнейшем, чтобы вот таким изделием можно было пользоваться, его помещают в муфельную печь, она находится справа от вас, где за сутки температура изделия падает от 700 до комнатной. Сейчас я попрошу выключить фотоаппарат и камеры.